Картина не имеет ни подписи, ни даты. Она относится к кругу произведений называемого флемальского мастера или Робера Кампена. Вообще на протяжении XIX и XX века ведется длительная дискуссия о том, кто такой флемальский мастер, кто такой Робер Кампен, кто такой Рогер ван дер Вейден, как они связаны вот по своим произведениям. Флемальский мастер — это имя, условное имя, возникающее из того, что вот в XIX веке были найдены несколько вещей в Флемальском монастыре, которые связаны теперь с мастером, который назван по имени этого монастыря Флемальским. Ну вот, например, про Рогера ван дер Вейдена известно, что он довольно во взрослом состоянии пришел учеником в мастерскую Робера Кампена и проходил обучение, хотя обычно ученики приходили в мастерские и обучались с подросткового возраста и перенимали много в течение длительного периода. Видимо, вот Рогер ван дер Вейден уже каким-то, не мастером, но зрелым человеком пришел и доучивался каких-то нюансах, может быть. И вот постепенно с развитием искусствоведения Рогер ван дер Вейден выделился более четко в отдельного мастера. Робер Кампен выделился тоже в мастера более понятного, хотя много вопросов возникает, и про каждую картину идет ожесточенная дискуссия, которая, наверное, еще долго не решится. И по этому имени дальше, отталкиваясь от него, исследователи начинают разделять их по разным мастерам. В том числе выделяют Робера Кампена больше и начинают выделять разных его учеников, которые работали в мастерской, которые возникают из этой мастерской. И это, конечно, очень интересное время, потому что, с одной стороны, флемальский мастер возникает или Робер Кампен возникает как наследник книжной миниатюры, творчества братьев Лимбург, и вот из них, вообще из книжной миниатюры искусство возникает, и дальше он развивается, переходя в живопись, увеличивая в размерах и в сюжетах, и меняя приемы, и используя новую технику. Здесь возникает и техника масляной живописи, конечно же, которая считается, что изобретатель Ян ван Эйк, но Робер Кампен — это практически современник ван Эйка, даже, может быть, немножко старше его. И это все вот одно время, когда это все бурлит, и разные мастера используют какие-то свои секреты, ищут новые какие-то технические решения. Маленький алтарный образ Троица «Мадонна с младенцем у камина» исполнен выдающимся художником начала XV века Робером Кампеном, который работал в Турне, городе на юге исторических Нидерландов. Диптих состоит из двух подвижных деревянных створок. Такие алтари-складни предназначались для личного благочестия. Верующие могли брать их с собой, отправляясь в путешествие. Композиции двух частей этого диптиха связаны единым замыслом. Левая часть складня посвящена завершению земного пути Спасителя, что воплощено в изображении Святой Троицы. Композиция восходит к средневековой иконографической традиции. Безжизненное тело Христа покоится на руках Бога Отца, чей отрешенный лик исполнен сострадания и скорби. Условное, лишенное глубины пространство Троицы — сфера вечного и непостижимого горнего мира. Глубокие и жесткие, словно вырезанные из дерева складки облачения Бога Отца, объемность, с которой написана фигура Христа, напоминают о скульптуре готических соборов. В ту эпоху в создании алтарей, украшавшихся скульптурой и рельефами, участвовали и резчики, и живописцы. Художники выполняли рисунки для статуй, а потом и расписывали их. В Турне, где находилась прославленная скульптурная школа, существовала подобная практика.
Вероятно, обостренное чувство пластической формы, присущее художественному языку Кампена, связано с влиянием скульптуры. Композиция Троицы наполнена средневековой символикой. Золотой венец и престол Бога Отца — символы Творца Вселенной, Владыки Небесного и Земного миров. Резные женские фигурки на ручках трона олицетворяют христианскую церковь и синагогу. Пеликан, кормящий собственной кровью своих птенцов, символ жертвенной смерти Христа. Львица рождает детей мертвыми и через 3 дня рычанием пробуждает к жизни. В этой христианской аллегории видели аналогию с воскресением Господа. Все статуэтки выполнены в технике гризайли. Вероятно, Кампен первым в Нидерландах стал воспроизводить нераскрашенную скульптуру средствами живописи. И, возможно, он первым заменил гризальными изображениями деревянные и каменные статуи, которыми украшались внешние створки алтарей. В почти жанровой трактовке темы детства Христа отразились искания ранней нидерландской живописи. Богоматерь изображена в скромном интерьере бюргерского дома. Сидя у очага, она приготовилась пеленать младенца. Проникающий в комнату ясный свет подчеркивает царящую здесь чистоту и умиротворенность. Такой подход нидерландских художников к изображению евангельских событий был выражением нового религиозного чувствования. Он отражал желание заказчиков алтарей видеть картины божественного мира воплощенными в зримых образах, отражал присущие той эпохе желание зримого чуда. В работах Кампена красота мира обретала эстетическую ценность. Деревянные ставни, рукомойный прибор или дрова в камине — все написано Кампеном с кропотливой тщательностью, предельно осязаемо. Нидерландским живописцам земной мир в каждом его явлении и каждой частице представлялся совершенным творением Господа. Такой благоговейный взгляд на мир придавал даже самым обыденным вещам в их картинах одухотворенность и поэтичность. Однако по средневековой традиции жизненные реалии таили в себе символический смысл. Так, белоснежное полотенце — прибор для омовения, знаки чистоты Девы Марии. Дух благочестия, тонкая связь между земным и божественным мирами, которую позже назовут магическим реализмом, будет присуща всей ранней живописи Нидерландов. Сквозь забранное решеткой окно виднеется залитый солнцем уголок здания. Воздух чист и прозрачен. Кампен передает тени, падающие на стену, блики на поверхности вещей. Впечатление глубины интерьера он достигает, опираясь на свой зрительный опыт, во многом сопоставлением объемных, вылепленных при помощи светотени предметов. В отличие от итальянских мастеров эпохи Возрождения, нидерландцы мало интересовались теорией пропорций и перспективой. Увлеченные богатством форм окружающего мира, они передавали фактуру и особые свойства предметов, но не стремились к строгому отбору и обобщению натуры. Не научное познание и античное наследие, а богатые эмпирические наблюдения и интуиция лежали в основе открытия мира и человека в ранней живописи Нидерландов. Чистые яркие краски нидерландских алтарей напоминают сияние эмалей и светоносную живопись витражей. Цвета картин обрели звучность благодаря масляным краскам, которые стали широко использовать нидерландцы. Масляные краски, нанесенные на белый грунт тонкими прозрачными слоями, словно излучали сияние. Масляная живопись стала важным средством достоверного отображения окружающего мира. В мастерстве иллюзорного воссоздания земных реалий нидерландцам не было равных в Европе. Итальянский живописец Джованни Санти
писал о художниках северной страны. Их искусство и умение использовать краску столь велики, что они порой превосходят само естество. Они фламандцы и остаются на земле. Они тщательно и кропотливо передают действительность, какова бы она ни была. Во всем этом их творчество является гимном действительности. Но, с другой стороны, оно представляет восхваление христианской веры. Ипполит Тен. Этот диптих немножко сейчас изменен от того состояния, которое было изначально. Вы видите вокруг по периметру такую красно-золотую рамку. Это рамка более поздняя. Она нанесена на картину, вероятно, в XVII веке, так предполагается, потому что по анализу краски мы не можем сказать, краски старые, но датировку более точную, к сожалению, мы не можем. 15, 16, 17 век краски примерно одинаковые по пигментам. Раньше здесь была рама, которая была, видимо, единым целым с доской основы. То есть она рельефно выступала над, и картина была немножко углублена. Как часто бывает на иконах, часто бывает на ранних нидерландских вещах, когда картина просто одно целое с рамой. Видимо, потом были какие-то проблемы с этим деревом, может быть, оно оббилось как-то или треснуло, и его решили срезать и сделали диптих. У нас есть следы здесь вскрытые. Это исследования 40-х годов XX века, когда анализировали эти дырочки, которые там были, и реконструировали, что здесь были петли, а здесь был крючок. То есть она закрывалась как книжечка. Это такой домашний молельный алтарь, который можно было закрыть, перевести куда-то, в другом месте открыть, поставить. Картина только в начале года была передана в исследование, проведены съемки, но мы еще не до конца смогли все сравнить, и картина находится сейчас почти под замком. Мы имеем картину, написанную на деревянной основе. Для Нидерландов это очень характерно, потому что чуть более позднее, в XVII веке, в основном начинают писать на холсте, хотя сохраняются работы на дереве. А 15 и 16 век гораздо больше пишут на дереве. В 15 вообще практически основной материал дерева. Основная часть дерева – это дуб. Так как мы примерно представляем место произрастания этих деревьев, а это Балтийский регион, территория Польши и балтийских стран, то есть специальные шкалы, есть исследования, есть базы данных по анализу того, когда эти доски были приготовлены, из каких деревьев, когда росли деревья и когда они были срублены. И несколько лет назад, 3 года назад, мы провели исследование ряда картин, в том числе этой, и выяснилось, что эти 2 доски сделаны из одного и того же дерева, во-первых. Они имеют разные кольца, но самое последнее кольцо на этой картине 1391 год, на второй 1364. Но по методике там несколько лет добавляется еще на оконечные кольца, которые есть на дереве, потом на спиливание дерева, подготовку его к работе. В общем, считается, что примерно 1410 год – это первая дата, когда доска могла оказаться в мастерской художника для работы. И это очень логично укладывается вообще в датировку этой картины, потому что основная масса исследователей относит ее к 30-35 году, 1430-1435 год.
Эта картина поступила к нам из коллекции Дмитрия Павловича Татищева, российского дипломата. Он принимал участие во всех посленаполеоновских устройствах Европы. Он был дипломатом в Вене, дипломатом в Мадриде. И благодаря наполеоновским вторжениям старые европейские коллекции, которые начали распродаваться, пришли в разорение семьи, он смог купить довольно много произведений искусства. Он покупал не только живопись, но нам он интересен как собиратель нидерландских вещей прежде всего, потому что вообще интерес к Нидерландам как к предмету коллекционирования зарождается в XIX веке. Они были так слегка забыты собирателями, они, можно сказать, пылились на полках, многие имена были забыты. Татищев собирает свою коллекцию, собирает ее, видимо, в основном в Мадриде, потому что Мадрид был наводнен. И сейчас в Мадриде очень много нидерландских вещей, которые были собраны во времена Альбы, во времена Нидерландской революции, привезены в Испанию. Он в течение жизни влезал в долги, разорялся. Как злые языки про него писали, что он потратил на такую красивую жизнь состояние 2 своих жен. Получил несколько раз помощь от Александры, от Николая. И в конце жизни он завещал свою коллекцию в Эрмитаж. И там уже было распределение, что-то попало в Эрмитаж, часть попала в Москву еще в XIX веке. После смерти Татищева эти вещи, его коллекция поступила в Эрмитаж. И вот если мы возьмем, например, эту картину и перевернем на заднюю сторону, здесь есть, во-первых, подпись Татищев. И если, сейчас здесь просто реставрационная заклейка, но вот если ее отогнуть, вы видите красную сургучную печать. Это тоже печать с гербом Татищева. Дело в том, что, конечно же, существовала большая проблема подтверждения владения. Поэтому владелец должен был как-то зафиксировать, что он владелец. Поэтому вот очень часто наносили сургучную печать и отпечатывали герб или какой-то знак. Но здесь еще Татищев добавил вот эту вот свою подпись. И на этой картине, на второй створке тоже она есть, но гораздо хуже видна. Но нам что это говорит? О том, что вот эта вот тканевая наклейка сделана до Татищева. То есть мы понимаем, что так как подпись Татищева сделана по ней, то мы можем твердо понимать, что это старая реставрация, это старый холст. И еще что интересно, вот этот вот не очень явный орнамент такой красный, черный, охристый, зеленый, вот здесь вот проступает. Это декор, который был нанесен явно совершенно во время создания картины.